Никто из вас не написал и не сказал, что оказывается на капусту в октябре на 20% снизились цены. Смешно? А мне кажется, не очень. Капуста в рационе наших граждан занимает очень серьезную позицию. В Украине сформировался целый расшарок кровосисых бюджетных коштей. Когда уже будет стабильность? А разве они почувствовали, что жить стало стабильнее? Цены трошки кусаются. Госкомстат говорит, что снижаются цены. А это значит, друзья мои, что жить стало веселее, жить стало лучше. Это что у нас за концерт такой? Значит, ну я прошу, не превращайте заседания кабинета министров, если это журналисты, лишить их аккредитации при кабинете министров. Пофамильно записать и лишить аккредитации. Где-то сейчас три с половиной тысячи, да, десять месяцев. Так, что смеемся? Я же статистику говорю, а у вас какая на предприятии зарплата? Сколько? Полторы, значит, сто процентов неполный рабочий день, да? Неполная рабочая неделя. Да? Я на себя беру ответственность. Выводите его из зала. Такой наглости. Еще раз попередживаю. еще раз попередживаю! еще раз попередживаю. Почему Украина не могла и не придумала сама свои айфоны и айпэды? Почему? Это что? Запустить человека на Луну? Далеко нет. Это на уровне ниже. Всех прошу подготовиться до масштабного выучения основных положений всего системного закона и их разъяснения путникам, путникам податков. Чому підзабути традиційні українські цінності? Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.